il faut comprendre un élément de base. Нужно понять базовый элемент. Pour qui vous prenez-vous? За кого вы себя принимаете? Comment vous vivez-vous? Как вы живете? Qui croyez-vous être? Кем вы считаете являетесь? Comment vous montrez-vous aux autres? Как вы показываете себя другим людям? Que pensez-vous qu'ils pensent de vous? Что они думают, что Comment вы ils vous думаете, как они воспринимают и думают о вас? Tout ça, c'est l'image que vous avez de vous. Все это образ, который у вас есть о себе. Qui croyez-vous être? Кем вы считаете, что являетесь? Et maintenant, pour être sûr que ce que vous croyez de vous, А теперь, чтобы быть уверенным, что то, что вы считаете о себе, il faut que vous commencez à vous observer. что оно и так есть, вам нужно начать наблюдать за собой. Observez vos pensées. Наблюдайте за своими Commencez à les мыслями. remarquer. Начинайте их замечать. Observez votre émotion, votre humeur. Наблюдайте за своими мыслями, настроением. Observez vos attitudes, Наблюдайте за своим vos поведением, gestes, votre immobilité. вашими жестами, неподвижностью. Observez et là vous saurez vraiment qui vous êtes. Наблюдайте за этим, и тогда вы узнаете, Et кем вы si vous faites являетесь. ça, dans un premier temps, vous allez être étonné. Если вы будете так поступать, то поначалу вы будете Vous изумляться. n'êtes pas l'image que vous avez de vous. Вы не тот образ, который у вас есть о себе. Vous êtes ce personnage bizarre, Вы этот странный персонаж avec ses pensées, с его мыслями, que vous croyez acquises, hein, которые вы считаете, что вы que vous приобрели. croyez connaître, Вы считаете, что вы их знаете. ces sensations et ces émotions que vous croyez connaître, Эти ощущения и эмоции, которые вы считаете, что знаете. ces attitudes que vous croyez connaître. Это поведение, которое считаете, что знаете. Mais en réalité, vous avez une image fausse de vous. Но на самом деле у вас ложный образ о себе. Et il faut que vous arriviez à voir cette espèce de différence Вам нужно научиться видеть это различие entre l'image que vous avez de vous, между тем образом, который у вас ou есть que о vous voulez donner себе, de vous, или который вы хотите о себе дать, et la réalité de ce que vous êtes capable d'observer en direct et par vous-même. и реальностью того, зачем вы способны напрямую и сами пронаблюдать. Et après, vous confrontez ça encore à ce que les autres peuvent vous dire. И затем это можно еще столкнуть с тем, что другие люди могут вам сказать. Et pour une fois, vous avez le droit de croire ce qu'ils vont vous dire de vous. И хотя бы один раз вы можете поверить тому, что они про вас скажут. Il faut commencer à cet endroit-là. Нужно начинать в этом месте. S'observer soi, c'est ça. Наблюдать за собой — это именно так. Est-ce que je suis celui que je croyais être? Являюсь ли я тем, кем считал, что Ça, c'est le являюсь? début. Это начало. C'est le début de la vraie connaissance de soi. Это начало истинного самопознания, Et qui crée l'observateur. которое создает наблюдателя. Un jour, lorsqu'on médite correctement, Однажды, когда мы правильно on медитируем, est assis dans l'immobilité et la respiration, мы будем сидеть в неподвижности и дыхании et on est axé uniquement sur la respiration, la posture, и ориентированы только на позицию и на дыхание, ou bien la répétition d'un mantra. или же на повторение мантры. Et soudain, И внезапно celui qui a conscience d'être dans la respiration, d'être immobile ou la répétition du mantra, тот, кто осознает, что он сидит в неподвижности или в повторении мантры, celui-là voit que d'autres pensées viennent constamment. вот этот увидит, что другие мысли постоянно приходят. Mais c'est qui celui qui voit ça? Но кто этот тот, кто видит? C'est ça l'observateur. Именно он и есть C'est ça наблюдатель. le moi conscient. Именно это осознанное я. Tu es obligé de le créer Ты вынужден его создать ou bien de découvrir qu'il existe. или же открыть, что он существует.